Там видео можно будет посмотреть на канале со Славоном и Юльком. Если все будет хорошо, конечно. Ее так трясет. А там люди едут обратно? Да. Ну, если наши телефоны найдут, это черный ящик. Кабина, металл, да, пластиковая. За эту фигню не держаться. Сделали китайцы. Это град. Еще и град, что-то капает уже на голову. Домой это кабак какой-то, может уже оставаться. Ну что, ребятушки, всем привет! Вы на канале со Славоном и Юльком. И сегодня мы едем на канатной дороге в Алматы на гору Коктебе. Погода портится, смотрите, какой ветер. Ну что, ребята, открываются, и наша поездка начинается. Так, ну что, поехали. Смотрите, какой ветер. Нет, не выставка просто. Нормально. А вы на какой? А мы на туристическую. Мы туристы-авантюристы, поэтому видите, нам страшные и ветра. Но вообще, если честно, видон стрёмный. Слава, ты снимай, конечно. Да тут как в фильме ужасов, что я вот сейчас снимаю. Судя по небу. И мы такие шестером. О. Едем. Молния. Ребята, молния, гроза, мы точно едем? Едем. Вы готовы, дети? Да? А что вы там снимаете? Не могу понять. Гаражи, крыши какие. Гаражи, крыши, ветер, который гуляет в кронах деревьев. Не хочется вспоминать канатную дорогу в Турции. Ой-ой-ойчки. Ну да, не хочется вспоминать канатную дорогу в Турции. Ой, лучше я присяду. Да, такого экстрима за 3000. А в интерконтинентале макароны. Ну, мы прям в эпицентр попали. Да. конечно. Прям четко как в аптеке. Главное, чтобы нас не остановили. Чё Судя как вот это серое, заказывали. колбасится. Ну. А тут стоп не надо. Тут стоп не надо. А что я сел? Тут слайд, давай поменяем. Давайте, ближе к дверям. Мне этот столб не нравится просто. Ира, можешь сесть? Ее так трясет. А там люди едут обратно? Человек. Счастливчика. Ну это жесть. А горы где? Я извиняюсь опять. Ну что такое? А их просто Хотел, видно не будет. хотел горы посмотреть, опять нет. Да. Их красиво говорят на Алмату с высоты, да? Говорят, да. С этой высоты мы так плывем. Ну он быстро пройдет, дождь. Нет, тут понятно. Вопрос, где горы опять, да? Нет, Слава, тут смотри, тут туча, а ровно не знаю. Она, если оттуда... О, какая красивая молния, слушайте, такая красивая. Вообще, ну как же ее заснять-то, а? Короче, мы, конечно, Сумасшедшие. сумасшедшие сели на эту канатку. Такая молния, прям Ну, нет, 10 баллов из 10. Страховка у всех есть? Нет. Она не действует в таких случаях. Я не помню. Кабина, металл, да, пластиковая. За эту фигню не держаться. Сделали китайцы. Может быть, не как это называется. Так, все. Рукой лучше не держаться за металл. Ну, если шандарахнет, да, должна... Я сомневаюсь, я, что тут они предусматривают. Как шатает. Мама и папа, отправляю вам это видео. Посмотрите. Мы с ребятами, Я не знаю, а что снимать? Какой-то апокалипсис или что? Я горы хотел увидеть. Вообще не похоже на... Слушайте, ну, ребята, ну, честно, очень стрёмно. Мы любим экстрим, но это, наверное, слишком. Да, нет. Мы не любим экстрим, но экстрим любит нас. Все нормально, может быть, А за нами пустили? А, еще одну пустили. Пошла за нами еще одна. Едет, только она как-то очень Мы быстро едет. напускаем. Мы заходили, и он Не такой... исключено, не исключено. Мне бы
назад. Туда-то мне все устраивает. Вот сейчас мне нравится, сейчас это все открывается, там, знаете, ни крыши, ничего. Нет, тогда мы не выходим. Москва все Тогда надо назад будет ехать. Поедем назад. Назад оплатим, получается. Нас там не выпустят же, поэтому... Даже если нас Нет, Пустые эти калитки. Ой-ой-ойчки. Блин, а прямо над горой получается. Сильно не... Ну, если наши телефоны найдут, то это черный ящик. Ну, да. Мне молодой больше человек, нравится, это сегодня самолет. мне больше нравится сюда смотреть, там как-то Прекрасный Белград. А я еще в Белграде не была. Это Подождите, намек. как ты на лайке? Как вас зовут? Ух ты, град, ребята. Да. Если переживем, то нам надо жениться. На девушке слева. Какая логика? Ну вот, вместе пережили. Возьмите? Мне очень нравится, что дождь капает. Капает. Нас все заливает. Я извиняюсь, это Град. еще игра. Посмотрите вниз вот так, вот вам будет видно. Когда не солнце, не градом. Я знаю, что вообще снег, но ничего не видно. У меня просто снимает вообще вот эти вот разводы. У меня телефон фокусируется на дисциплине. Тут какие-то дырки, да? А что там, она опускается или ощущение, что мы вниз идем, нет? Я думал, мы в горы едем. Это побило, как будто не Ох, ты ёпта. Не успел, блин. Видео можно будет посмотреть на канале со Славоном и Юльком. Если все будет хорошо. Хорошо, это знаешь, просто чтобы подольше. Это все эти препятствия, все эти жертвы, чтобы увидеть город. А где горы, извините? Ну вот, впереди отсюда. Была волна? Да. Ну, там кто-то нет. О, попало. Давай, давай. Давай. Так, я чувствую, тебя жили не отмечаю. Я запомнила. Не знаю, как снимать, вообще Точно так все. Так, все. Вячеслав словил? Так себе. Ну, не знаю. Надо что-то пересмотреть. Какая красивая же лава. С таким зигзагом прошло. Вот и дождь прошел. Ой, слушайте, может, на самом Может, погода наладится. Капает уже на голову. деле сидим по щиколотке в воде. Капает. Ну, через 1,5 часа это еще пройдет. Была молния или нет? Что сейчас? Вроде была, да. Да, была. Ну, ребятушки, это запомнится. Такая у нас Равнодушно точно. компания просто отчаянная. Ребят,
они все сказали, знаете, что я вас подожду внизу. Я поехал в Вот отель. она такая была. А что ж ты будешь делать? Что ж ты в разных сторонах? Вы сверху только не очень, да? Ой, какие-то дорожи, закопы. Напоминает мне Украину, когда там едешь, там какая-то хаотичная застройка, Ну да, дача у кого-то, огород. дачи, огороды, какие-то мини-отели, гостиницы. Ну, это ж не самолет. О, попала? Ну да, Вот сейчас Это попала. какой-то отель, наверное, строит такой. на 9:58. Кстати, мы уже на 4 минуты дольше едем, чем планировалось. Говорили 6 минут. Это бесплатно, представьте. Да, бесплатно, Причем ребята. совершенно бесплатно. Как раз для любителей халявы. Да. Все включено Да. было 6 минут, но нам в виде исключения и дождь включили, и молнии, и плюс 6 минут. Сказали, что Только для Минска и Белграда. Special offer. Была молния или что? Не, так немножко. Что вы здесь, какой проект продвигали? Мы с городом работаем. Я из Яндекс.Карты. Великолепно, обожаю. Только мы обсуждали, что Яндекс пробки, оказывается. Очень хорошо, что Яндекс погода будет. Сейчас будут пробки с таким дождем. Яндекс эти самые на Яндекс такси. Ну, не ориентировочные, на 100%. Да, больше волнует, как мы выйдем. Они показывают, но не учитывают пробки. Не, учитывает время. Сейчас Когда строить маршрут, оно учитывает. Да, ветер наверху нереальный. Уф. продлить боковой стекло. У нас аккомпанемент. Гром, барабаны, басы. Даже непонятно, что мы высоко едем. Светомузыка. Что такое идет? Давайте я засниму нас всех, что мы едем. Давай. Мы едем на фуникулере. Отчаянно. Это гроза. Заметка. Что написать заметку? В Инстаграме Скоро появилась. выйдет мое последнее видео. Иран. Какое последнее видео, если мы к Егору в Сербию летим? Это насчет нас тоже договорились? Мы договоримся, мы быстро. Сербия нас давно приглашает. Если бы не преграда в виде Литвы и Латвии, в которую мы якобы выезжать не можем, и не облет через Камбоджу. Лазаречник у меня. Давайте Шенген поедем в Сербию. Есть. Попал. Попал. Молния. Не замедлил потом. Есть. Шикарно. Слушай, ну чисто теоретически можно и обратно. О, у меня тоже 1.09, 0.8 попало. Ну есть, ее только замедлить надо. А погодочка, конечно, если уже воды, Атмосферно. Говорит, конечно, дальше.
Нет, тут должно быть красиво. Представьте, мы годы О, должны... высотки наконец-то. Второй раз в жизни никак не можем попасть. Смотрите, по левую сторону мега какие-то крупные высотки. Представьте, вид, да, каждый день. Красота. Я уши закладываю. А, так у нее, смотрите, рельсы закончились, видите? Вы на ней хотите? Вот это вот экзотика, а не то, что вы Видишь, и знаете. до свидания. Не закончились. Да, кабак какой-то наверху, может уже оставаться? Не, у нас Нет, голоушек, мне тут в одно место ребята. поступает. Мы можем заказать сюда такси. И на такси поехать. Ой, сейчас будет спрос. Посмотрим, а сколько времени уж не помню. Ну, 17:38, у нас еще полтора часа. Ой-ой-ой. Есть. Вот это... Муа. Так, нам осталось 2 минуты. Боже мой, Давайте счастливо. Какая молния. Вот эта молния зашла. Хорошо зашла. Ну вот, быстрее начал ехать. Почувствовали? быстрее довезите, довезите, довезите. Они уже думают, эти смертники доехали. Вот мы. Теперь без остановки. Неужели? Эти такие перекрестились. Все, все Мы снимают, доехали. все Надо какой-то смотрят. это там, я не знаю. Ура! Они же хотят как-то уехать. Они же Ну, сказали, ну назад как, не а как пускают. же восклик? Сейчас открывается, давайте что-нибудь кричать, чтобы И назад не пускают. Вячеслав, кричи что-нибудь. А! А! Ребята, это было стоящее. Девчонки готовы доплатить. Так, вот. Как-то так выглядит Кок ТБ сверху.